история с дорогой. Она сейчас у нас по-прежнему непонятная. То есть, возможно, что мы можем попасть в место, где нельзя дальше проехать. Придется бросить машину, дальше пройти пешком, а на другой стороне взять мотоцикл. Потому что это граница между Юннань и провинцией Гуанси. И, в общем, тут особо проехать как бы вариантов-то нету. Немного, я бы даже сказал. Да, мы решили, в общем, не рисковать, не ехать туда в ночь, потому что мало ли что будет. Выехали рано утром сегодня, в 7:30 мы вышли с гостиницы. Сейчас проезжаем уже такими туманными, красивыми горами. Проехали только что деревню, где там был рынок. Тут тоже малой народности, как в Юннане, очень много. Такое колоритное место, колоритное. Первые какие-то чайные сады. Вот, может быть, сейчас найдем какой-то чай. Ну вот, я надеюсь, что у нас будут сегодня интересные находки. Движемся крайне интересное и такое необычное расположение, где, кстати, тоже еще ни разу не был. Ну все, наше путешествие наконец начало приобретать некий смысл, потому что последние 2 дня просто постоянно были в горах, дороги, тут сейчас дорогу чинят, причем по картам Байду там надо было 9 часов ее объезжать, чтобы вообще добраться до этих деревень, то есть невозможно было добраться, и кстати, мы нашли какую-то дорогу у местных, доехали такие. В общем, здесь такой довольно интересный регион, крайне удаленный вообще отовсюду, откуда только можно, то есть мы 2 суток ехали по всяким таким вот полугрунтовым непонятно чему, чтобы добраться. Здесь делают зеленый чай и делают шен. Это граница Юннани и Гуанси, практически можем сказать в Юннане. Мы сейчас приобрели вот на заводе только что очень хороший зеленый, причем тоже, естественно, доступный и очень неплохой шен. Как раз меня давно спрашивали, когда же наконец снова будут рассыпные шены. Вот мы в этом году еще и рассыпные шены тоже обновим линейку, но обновим их шенами из региона Вэншань. Это самый, получается, северо-восток провинции Юннань, где мы раньше были всего 1 раз, так очень пробегом, можно сказать, что не были по-хорошему. Надеюсь, этот регион изучить как следует, будет много интересных шен-пуэров. Это обычный шайтин маоча, но и также еще зеленый, по максимально упрощенной технологии сделанный, но надо сказать, что здесь очень хороший регион, все делается на дровах, на заводе конкретно сейчас 2 сотрудника, они вообще не говорят по-китайски, то есть я с трудом там на пальцах объяснил, что мне надо. Сейчас вроде как должен приехать директор, который немножко говорит по-китайски, то есть даже мой водитель не мог им ничего объяснить практически. Они малой народности, они по-китайски не говорят. Поэтому мы сейчас тут на пальцах как-то объясняемся, объясним, что нам надо, хотим купить чай и, наверное, продолжим путешествие по горам. Погода сегодня хорошая, хотя вчера это вот прямо нам повезло. Начался такой мощный град, как только мы зашли в дом. Сразу вспомнил, как нам во вчерашней деревне рассказывали, что град там побил вообще все растения просто за несколько минут. И мы так вовремя спрятались в гостиницу в это время. Продолжаем наше движение. Сейчас дождемся директора завода. Еще, может, попьем чая. Вот, и будем дальше исследовать район. Вот такая большая печь для шатсина, убийства зелени. Для зеленого чая обычно применяется. И для шена тоже, только в шене это немножечко быстрее происходит. Топится на дровах, как видите, да, то есть все тут максимально естественно и просто. Повезло, что нет дождя, потому что один участок дороги полностью грунтовый, такая грунтовочка подраздолбанная. Вот. Но проезжаем сейчас уже все из Гуанси, едем в Юннань, переезжаем границу, можно сказать, в неположенном месте. На самом деле тут граница внутренняя все-таки, но все равно. Да, в таком месте, где практически никто не перебирается. Нашли еще один завод с зеленым чаем, кстати, довольно вкусный. Местный зеленый чай называется Бай Мао Ча, то есть чай с белым пухом. Как мы знаем, есть байгао, есть баймао. Байгао отличается то, что это как бы такой ворс, а мао это такой более грубый, как мао-ча, то есть волосатый чай. То есть белый волосатый, или такой
это такой, можно сказать, примитивный вариант байхау. Вот. Но очень даже вкусный на самом деле чаек. Вот. Во-первых, где мы тоже приобрели немного попроще, но он, собственно, и подешевле. Поэтому довольны новыми знакомствами. Вот. Сейчас надо переехать эту дорогу, и все будет хорошо у нас. Будем дальше двигаться в Юннань. Люблю я наше путешествие. В общем, сегодня я уже сбился со счета дней, на самом деле, которые мы проводим в пути практически целый день, с утра до позднего вечера. Сейчас мы в горах, и тут большинство дорог, а их вообще нет на Байду, в принципе, то есть как явление. Вот. И есть там несколько дорог, которые есть дороги, но это не те, которые нам нужны. Вот. И мы сейчас вроде наконец-то пересекли границу Гуанси-Юннань. На самом деле она очень неочевидная и не всегда понятно, там ли мы или нет. Вот. И сейчас вроде бы наконец направляемся в один из сяней, собственно, уже относящихся в Вэньшаню. Вот. Просто мы еще перепутали дорогу, проехали почти час не в ту сторону, потом разворачивались. В общем, это было довольно весело, это веселое приключение. Еще очень часто здесь нет интернета, что, в принципе, довольно редко сейчас уже в Китае. Он почти везде есть, но здесь его не было вообще. Вот, сейчас он так местами появляется, там, на полпалочки пропадает. Ну, так или иначе, в общем, мы еще несколько часов и должны вроде прибыть в одну из деревень, которая нам была интересна. По дороге бескрайние чайные плантации, перемешку с плантациями промышленного леса, еще чего-то. Вот, чая очень много. Вот, сейчас, видимо, где-то уже собрали, сейчас перерыв между сборами, где-то собирают. Вот, так или иначе, да. В общем, с местным чаем познакомились, надеемся познакомиться поближе уже в Вэньшане. Наконец-то свечерело, и мы добрались до завода. И добрались до завода мы до очень интересного. Вот. Находится он в местечке, которое называется Шишань, Каменная гора. Это государственный завод, довольно крупный. Здесь несколько тысяч площадь плантации, это несколько деревень занимает. Сейчас познакомились с директором завода, и мы сейчас заходим на склад, который, кстати, очень профессионально организован. Вот, собственно, коробочки завода. Сегодня нам понравился здесь зеленый чай. Вот так выглядит склад завода. И на самом заводе трудоустроено 1000 человек. Делают красный, зеленый шен пуэр шайтин, делают белый чай. Еще хотят экспериментировать с разными видами красного чая. Например, завтра мы здесь остаемся ночевать. Решили, как-то хорошо заладился контакт, и мы завтра познакомимся с технологом. У них есть несколько технологов, они приглашают с самых разных регионов Китая, из Фудзяни, сам директор из Фудзяни, из юннаньских технологов, а завтра приедет тайваньский технолог, которого они хотят специально пригласить для того, чтобы делать красный чай по тайваньской технологии. Мы, в принципе, пропробовали несколько чаев, но мне очень показалось, что многие чаи сильно очень подходит, скажем так, вкусу жителей Гуандуна, Фудзяни и так далее, но не очень подходит именно нашему такому русскому вкусу любителей крепкого чая. Но директору очень понравилось то, что впервые к нему приехали иностранцы. Он говорит, давайте, попробуем что-нибудь сделать на ваш вкус, и чтобы получилось что-то интересное. Я сказал, что давайте завтра пообщаемся с технологом, и тогда сможем что-то новое придумать, либо расскажу, какой именно вкус любят русские, какой вкус подходит нам, тогда будем что-то делать на заказ для нас. Потому что у них есть огромный объем производства, то есть это, говорю, тут целый, по сути, север уезда в Вэньшань, где мы находимся, да, то есть не уезд даже получается, то есть это целая часть Юннани, весь восток, по сути, Юннани. Огромнейшее количество деревень, которые все работают только на этот завод, то есть сырье свозится за много километров отсюда. Действительно серьезный объем, поэтому они могут, в общем-то, обеспечить любой объем, который тебе нужен. Мы решили поработать на эту тему, это государственное предприятие, при этом они контролируют еще используемые удобрения, что очень здорово, они используют новые удобрения, которые проходят все вообще практически сертификацию, в том числе европейскую, американскую. В этом плане нам это очень интересно. Мы будем с ними общаться дальше.
на этот счет. И я думаю, что будет такое сотрудничество, скажем, серьезное. Поэтому сейчас еще прогуляемся, покушаем, потом прогуляемся по заводу, посмотрим, как делать чай. А здесь висит огромное количество информации на входе в склад, то есть такая, как говорю, государственная фирма, то есть компания. То есть точно нельзя курить, соблюдать правила гигиены, соблюдать правила хранения чая. То есть в этом очень большой плюс, конечно, когда сверху спускается какая-то информация, то тут уже нет возможности там, ой, ну тут, знаете, запретили использовать пестициды, ну мы тут немножко тут польем что-нибудь. Нет, такого тут нету. И то же самое со всеми стандартами производства, то есть они стараются следовать, то есть есть вот сверху указания там партийные, скажем так, такое, там на государственных заводах должны быть такие условия. И они обязаны все это соблюдать. Не соблюдать они не могут никаким образом, потому что приезжает комиссия, проверяют, если что-то не так, то это серьезно очень, скажем так, наказываются за это и управляющие заводы, и сотрудники. Поэтому это такой большой плюс. Конечно, есть обратная сторона, то, что очень большая социальная нагрузка, 1000 сотрудников, из-за этого немножко выше получают себестоимость, чем у некоторых других фермеров. Но при этом, как бы вот тут говорю, соотношение цена-качество, какие-то особенности технологий, то, что есть большие плюсы у государственных заводов, то, что они могут привлекать помощь государственную на инвестицию, на развитие, на приглашение мастеров и технологов из других предприятий. И получается, что это такое социальное предприятие, они благодаря этому трудоустроили огромное количество людей, очень большая площадь плантаций, и таким образом могут открывать новые горизонты. Решили сразу прогуляться по заводу. Собственно, это вход в предприятие. Здесь все серьезно. Здесь надо одевать халаты. Здесь надо всем одевать халаты, в том числе и операторам. Давай, одевай. На государственном предприятии невозможно сделать что-то не по правилам. Поэтому правила соблюдаются до конца. Белый халат, бахилы. Вот, и только тогда можно входить в промышленную зону. Они хотят, на самом деле, я так понимаю, еще сейчас не получены все там сертификаты и так далее, но так как недавно передано было под новое управление предприятия, то поэтому сейчас они готовятся к тому, чтобы получить все сертификаты там ISO и прочее, для которых все гигиенические требования необходимы. Уже, кстати, очень ароматный чай. Сейчас здесь раскладывают для просушки первичная самая стадия, это выдел, выгоняют влагу из листа и после этого уже остальные стадии. Объем производства можно оценить по площади помещения. То есть на самом деле здесь у нас получается полностью целый большой зал только для выдел. Причем здесь такие станки, они на колесиках, то есть можно перевозить в другие помещения, если что, и все будет отлично. Вот тоже второй зал, здесь то же самое. Здесь можно увидеть эти размеры листа. Да, здесь называется крупнолистный чай. Но, кстати, он не похож на манхатский крупнолистный. Я думаю, что это, скорее всего, местный крупнолистный чай. Это только вот после сбора. Видимо, только что принесли последние сорта. И, кстати, вот доска, на которой написано, какое конкретно сейчас делается сырье и заложено в какое время. На этой доске часто используется для того, чтобы записывать, какое сырье приехало, как его надо обрабатывать и так далее. Очень интересная технология производства красного чая у них. Сначала делается вэйдяо, потом после вэйдяо чай вот принесли, как раз он готов уже. Первая стадия закончилась, сложили чай. И после вэйдяо делают яотинь. И вот в таком станке, которым делают обычно улуны. То есть можно увидеть, что вот крутится барабан, а яотинь в общей сложности делают 1 час. Ждут 20 минут, потом снова крутят 20 минут. Итого получается час. То есть в общей сложности 2 встряхивания с паузой 20 минут. Такая интересная технология. Кстати, я еще не видел, чтобы красный чай так делали. Обычно яотинь больше подходит для улунов. И поэтому получается такая своеобразная весьма технология, которую я еще не встречал. После яотиня делают дроунин, сминание. То есть вот они, станки для сминания. Кстати, тут их всего 2. Значит, видимо, где-то есть еще. Потому что, учитывая какие объемы, я думаю, невозможно сменять такое количество чая. Он говорит, что мы сейчас подойдем еще после того, как покушаем, потому что мы сегодня не обедали, и сейчас только собираемся ужинать. Нас сейчас будет поужинать, поэтому после ужина мы подойдем, посмотрим, как происходит сминание. Сейчас конкретно идет встряхивание. После сминания на 4 часа закладывается вот сюда на ферментацию. Специально, видите, такой короб керамический. Такие же короба я видел в Фантине тоже на производстве, только они там были более высокие. И после этого идет хонган, то есть сушка. И чай, собственно, готов. А это для шальсина специальное помещение для производства зеленого чая. То есть они жгут не дерево, а жгут
деревянную такую прессованную крошку. То есть получается экологически ответственное у них такое топливо, куски прессованной деревянной крошки, и на них, собственно, топится эта машина. То есть вот причем автоматическая подача еще тут настроена, станок такой. Сейчас он выключен, но можно увидеть, да, что он вот как раз топки, вот они топки. Точно такие же топки в машинах для шассина можно было видеть много где, но тут к ним представлена такая вот машина, которая делает автоматическую подачу топлива. 3 топки, то есть раз, два, три. Соответственно, крутится барабан, и происходит там подача сырья, собственно, здесь оно выходит. И после этого идет уже сушка. Это для зеленого чая. Здесь 3 машины для шассина, то есть нужно обработать сразу большое количество сырья. Они специально отделили вот этой стеной помещение топки по той причине, чтобы не попадало в производственное помещение ни капли дыма. И специально стоят у них вентиляционные тоже здесь шахты есть, для того, чтобы полностью весь дым или даже какие-то просто небольшой запах горения, чтобы все уходило наверх, не попадало и таким образом не портился аромат чая. Сейчас как раз открыли после стряхивания станок для яотсиня, для стряхивания, и можно посмотреть, как выглядит чай после... Он уже подферментировался и уже имеет аромат. На самом деле их красный чай достаточно необычный именно тем, что он очень ароматный, но аромат очень тонок, потому что это сорт куста здесь не улун. По идее, вот если это был бы улун, то аромат был бы вообще очень мощный. Но здесь он уже так немножечко подферментировался, что достаточно необычно. Вот я говорю, что красный чай обычно не делают яотсинь, но вот у них такая технология. Тут у них такое устройство, которое, здесь, собственно, линия получается, и здесь выходит обжаренный чай с 3 машин для обжарки, как раз, который то, что показывал, где делают зеленый чай. Получается, вот со всех 3 машин сюда выходит зеленый уже чай обжаренный. То есть происходит первая стадия шассин. Да. Еще тут у них стоит вентилятор, который всю мелкую фракцию, пыль, там все сдувает. И уже поступает дальше на конвейер, на охлаждающий такой конвейер, уже поступает чай полностью очищенный от мелкой фракции. Это станок для охлаждения, да, и после этого чай попадает сюда, в большой короб. Они очень стараются блюсти, скажем так, чистоту и порядок, и поэтому помещение, то есть пол, куда спадает чай, отделен специальным коробом. То есть здесь все, во-первых, покрыто керамической плиткой, чтобы изолировать. И если даже сотрудники кто-то ходит, хоть они и ходят в бахилах, либо в тапочках рабочих, но так или иначе, кто не ходит по тому же полу, куда складывается чай. Я так понимаю, это тоже достаточно важно для того, чтобы соблюдать все санитарные нормы. Точно, абсолютно, где-то есть станки для сминания еще. И вот мы видим 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 станков больших, на которых сминается абсолютно все. Тут объема точно хватит, потому что такие станки могут обрабатывать очень много сырья. Видно, кстати, что один новый добавили, видимо, сырья действительно хватает. Это специальные шкафы, тихян делают, то есть для получения аромата. Так он выглядит. После ферментации складываются в эти шкафы, и уже многократно видели их, для того, чтобы вывести нужный аромат из чая. То есть это предпоследняя стадия производства красного чая, это тихян. А далее у нас линия по сушке, я так понимаю. Здесь сейчас, собственно, вот можно, посмотреть, идет ферментация. О, так тепло. Специальный ферментационный шкаф. Вообще обычно так выглядят эти сушильные шкафы, но вот мы видели, что несколько разных вариантов машин. Здесь конкретно шкаф для ферментации. Когда чая не очень много, сейчас у них партия не очень большая, они делают ферментацию в шкафу. Когда чая очень много, есть специальная комната, где ферментируется уже большой объем сырья, а в этом шкафчике небольшой. Это полностью большой ферментативный шкаф, где, собственно, тоже раскладываются ящики на полу. Но сейчас он пустой, тут сейчас ничего не происходит. Но когда сырья много, все происходит здесь. Тут есть тоже контроль влажности, что очень важно для ферментации. И в специальном помещении происходит ферментация естественным путем. И, кстати, печка есть, которая тоже задает нужную температуру, потому что ее нужно немного поднять. Но, кстати, ферментация – это самый сложный процесс. И в каждом заводе есть обязательно что-то свое, связанное с ферментацией. И обязательно это какой-то либо ноу-хау, либо какая-то самодельная машинка, либо какой-то специальный подход. То есть это очень специальный, скажем, вариант. Да, и тут видно вот машинки тоже, которые дают температуру немного. Для подъема температуры, собственно, обогреватели, которые дают нужную температуру. И эту температуру, естественно, контролируется так же, как и влажность. Тут каждый, кто как называет, здесь называется хунган. И здесь тоже много станков для хунгана. Это машина, которая разбивает сырье, которое, если оно как-то слежалось, чтобы оно листик к листику, скажем так. Ну и, собственно, да, это последняя стадия, сушка, хунган. Директор завода говорит, что вот как мы постарались с
изоляцией пространства производственного от пространства, где просто люди ходят, там, подносят чай и так далее. То есть вот оно, промышленное пространство, здесь уже только люди полностью облаченные в нужную стерильную одежду. Это сохраняет чай в надлежащем чистом качестве, что тоже очень важно, безусловно. Особенно если предприятие стремится быть образцово-показательным, государственное предприятие стремится быть образцово-показательным, поэтому у них изолированы все абсолютно пространства, где свежий лист, если он попадает на пол, этот пол, во-первых, идеально чистый. Мы даже видим, что после вот партию произвели, все убрали, подмели, все чисто, красиво, аккуратно. В этом плане, конечно, действительно образцово-показательное предприятие. Ну вот мы завершили нашу прогулку по заводу. То есть мы сейчас выходим снова на улицу, уже за это время стемнело. Так выглядит завод. Мой водитель говорит, я первый раз вижу настолько чистый завод. На самом деле не, я видел подобные чистые заводы и в Китае, и на Тайване. Вот, просто это, скажем так, разные возможности. У маленьких фермеров нет возможности держать настолько чистые заводы. Приятная прогулка. Действительно образцово-показательный завод, поэтому я думаю, что мы будем с ним сотрудничать. В общем, мы вернулись на завод. Сейчас нас даже пустили без халатов по той причине, что сейчас производится партия не для продажи вообще, а партия пробная. То есть только что технолог мне очень долго рассказывал, как они экспериментируют, и то, что на самом деле сейчас вот эта партия, ну тут видно совсем маленькая, буквально 2 ящика чая, они делают некий пробник. Они взяли сырье достаточно дешевое, то есть такой крупный старый лист, это даже можно увидеть по листу, вот сбор, это длина листа. Вот, то есть очень крупный лист, пробуют сделать из него и пробуют сделать разные сминания, разную ферментацию. Делают 2 конкретно сейчас партии, которые по-разному немного обработаны. После этого они смотрят, что из этого может получиться. Это они применяют тайваньскую технологию, и он, видно, очень медленно сминают его. И сейчас они складывают большой ящик, вот, собственно, вот они сложили уже прошедшие 2 стадии сминания, то есть они 2 раза чай сминают, не 1 раз. И после этого его, значит, везут в шкаф, где они вырабатывают этот аромат тисян. После этого еще раз ферментируют. Получается, потому что яотинь это тоже отчасти ферментация. И после этого уже идет сушка. То есть технология состоит из большого количества стадий, гораздо большего, чем обычно делает красный чай. То это как раз именно тайваньская технология. Они тут видоизменяют, потому что мы постоянно делаем эксперимент, потому что это для нас новый способ обработки. Впервые они взяли вот это старое сырье. Вот. Я так понимаю, что хотят они добиться чего-то похожего на тайваньский хуньюй, видимо. Посмотрим, что из этого получится. Потому что пока еще этого чая даже готового не было. То есть мы сами, пробуем. И завтра, кстати, приедет у них еще тайваньский мастер. Не знаю, дождемся мы его или нет, но, по крайней мере, узнали много и нового и интересного. Очень необычная технология, он рассказал, что получается то, что я показывал, да, как идет процесс встряхивания. И получается, с момента начала встряхивания до завершения сминания проходит 10 часов. То есть, по сути, у них вместо ферментации в коробах, именно вот не весь чай так они делают, именно вот эту технологию, которую они сейчас делают, она очень необычная. Это один из видов тайваньской технологии производства красного чая. То есть, когда происходит, во-первых, встряхивание, как у улунов яотинь, который тоже отчасти ферментативный процесс. Потом, значит, идет 3 или 4 раза сминание в этих машинах. И получается, как мы видели, жуанин, обычно быстрая процедура, там несколько, 10-15 минут, там и все. 20 минут иногда полчаса. Вот. Но в любом случае не 3 раза по часу. Здесь же 3 раза по 40 минут, по часу. Надо даже 4 раза. Он смотрит на состояние листа, прогоняет очень много. И после этого они уже делают сразу хунган. В некоторых случаях они, когда делается ускоренная технология, да, получается, они после этого делают еще тисян, потом делают ферментацию, потом делают хунган. Здесь же, после того, как происходит вэйдяо, все стадии заключаются сначала в скручивании, яотинь, стряхивание, она же ферментация и скручивание одновременно. После этого сминание и сминание, скручивание, как на жуанин станке, которое повторяется 3-4 раза. Вот, и после этого уже сушка. Вот такая необычная технология. Я, честно сказать, прям вот именно такой я еще даже не видел. Вот, говорю, это всегда что-то новое. Вот, и причем они еще параллельно экспериментируют. То есть у них есть некие вводные от тайваньского мастера, который говорит, как именно это надо делать. Но еще они постоянно думают, давайте посмотрим, если мы возьмем вот такое сырье, что будет. То есть они постоянно что-то пробуют, чтобы получить идеальный, подходящий вариант для себя. Потому что это очень сильно зависит еще и от сорта куста, и от того, какой конкретно урожай, то есть какое время года, и от того, какая была погода во время сбора. То есть от всех этих нюансов тоже зависит, как именно обрабатывать чай. И поэтому у него есть такая тетрадочка. Сейчас я ее покажу, эту тетрадочку, в которой записываются все нюансы, то есть как именно
сколько часов они делали, какое было сырье, сколько раз закладывали и так далее. То есть каждый нюанс до самых мельчайших подробностей для того, чтобы потом эту технологию можно было повторить. После этого образцы готового чая, когда он уже готов, тоже обязательно сохраняются. И, как я уже тоже показывал в разных видео с других заводов, когда мы хранение банок, да, вот это вот завода, они тоже обязательно сохраняют пробники даже экспериментальных образцов для того, чтобы потом эти эксперименты продолжать. То есть, по сути, это такой вот тоже бесконечный живой процесс, который на каждом производстве, на каждом заводе, если там действительно умный владелец, который приглашает разных технологов, он постоянно стремится к совершенствованию мастерства, улучшению качества, изобретению новых, по сути, подходов к обработке и получению идеального результата из тех данных, которые есть у него. Потому что единственное, что он не может поменять, хотя это тоже, в принципе, реально, да, там, посадить другие кусты, но, как правило, то есть у нас есть вот такое сырье, у нас есть такая погода, и нам нужно из него сделать идеальное сырье. И вот это вот очень интересно, то, что здесь вот к этому прям особо внимательно не относятся, то есть специально заложили несколько экспериментальных партий. А вот эта тетрадочка, обещал ее показать, день, дата, то есть, да, какое именно сырье заложено, какое количество, на какое время, какая технология обработки, все очень внимательно записано. И именно это сделано для того, как я уже говорил, чтобы потом можно было воспроизвести те эксперименты, которые получились удачно.